Это такое прям обратная связь. Люди, которые занимаются маркетингом, они знают, что маркетинг это маркетинг, а не маркетинг. Это ну, ключевое. Я поправлю просто к этому всему, что маркет это слово. поддерживаю с правильной поправкой. И еще Игорь Ман говорит, то, что маркетинг – это плохой маркетинг. И это очень влияет, соответственно, на результат твоей деятельности. Я просто еще сейчас разбираюсь в том, почему английский язык более понятный, чем русский, например, и почему английский язык, он доносит основные мысли проще, чем мы там три часа можем на русском говорить. И как раз-таки вот Правильный перевод, правильное да. очень важно.